Видеоурок рисуем пастелью Прованс. Для работы нам потребуется пастель, пастельная бумага. Сначала возьмем синий мелок и отметим в верхней части небо. Полностью его прокрасим. Дальше возьмем голубой мелок и немножко высветлим низ неба. Все хорошенько растушуем пальчиком. Дальше берем светло-зеленый мелок и закрываем даль. Более ярким зеленым мелком закрываем первый план. Тоже все хорошенько растушевываем пальчиками. Теперь берем белый мелок и начинаем добавлять облака. Втирающими движениями формируем мелком форму каждого облака. И ищем чистый пальчик и круговыми движениями начинаем растушевывать белые пятна. За счет круговых движений мы будем формировать саму форму облака воздушную. Дальше нам нужно высветлить верхушку каждого облака белым мелком. И опять аккуратненько круговыми движениями растушевать. И у нас получаются полноценные облака. Светло-фиолетовым цветом немножко затемним низ каждого облака. Аккуратненько растушуем. Темно-фиолетовым цветом отметим самый дальний холм на линии горизонта. Светло-фиолетовым цветом низ холма высветлим. И все аккуратненько растушуем пальчиком. Дальше светлым мелком. Светло-зеленым мелком более четко обозначаю холм с левой стороны. Зеленым мелком добавляем на него небольшими полосками растительность. Желтым мелком добавляем блики. И все аккуратненько растушуем пальчиком. И смотрите, это самый дальний холм, и на нем ничего четко не должно виднеться. Сейчас мы добавим деревенский домик. Берем белый мелок и добавляем вытянутый прямоугольник, это полная форма домика. Светло-серым мелком добавляем теневые стороны. Фиолетовым цветом выделяем грани. И аккуратненько растушевываем пальчиками. Дальше фиолетовым цветом отмечаем окна и двери. Темно-серым мелком добавляем глубины внутрь больших окон и дверей. Красным цветом отмечаем крышу. Дальше берем красно-коричневый и добавляем теневые участки в крышу. Желтым цветом добавляем светлые участки. Желтым цветом также немножко добавим блики в стены домика. Если нужно, белым цветом еще сильнее высветлим светлые стены. Темно-коричневым цветом под крышей добавляем тень
И также легкими штрихами добавляем трубы. Белым мелком легким штрихом добавляем блик на трубу. Теперь займемся остальной растительностью. Возьмем зеленый мелок. И с левой стороны от домика начнем добавлять кусты. Все аккуратно растушевываем пальчиком, также круговыми движениями. Темно-зеленым мелком затемним низ кустов. Желтым мелком высветлим верхушку кустиков. Все аккуратненько растушуем пальчиком. Темно-коричневым я добавляю еще немножко теней в кусты. И темно-зеленым мелком добавляю кипарисы. Также темно-зеленым еще немножко добавляю зелени в кусты. И с другой стороны дома тоже добавляем куст. Все аккуратно растушевываем. Темно-коричневым цветом добавляем тени в кусты. Светло-зеленым отмечаем светлые участки. Все это растушевываем. Также темно-коричневым добавляем тени на кипарисы. Здесь уже тени растушевываем не пальчиком, а темно-зеленым мелком, чтобы цвет у кипарисов был более насыщенный. Желтым цветом добавляем блик на кипарисы. И желтым цветом добавляем блик на правый куст. Все аккуратно растушевываем. Светло-зеленым отмечаем кипарисы с правой стороны. Сверху я затемняю их темно-зеленым. Темно-коричневым добавляем тень. И темно-зеленым мелком начинаем растушевывать тень. Дальше от домика светлым цветом охры добавляем тропинку. Желтым цветом вокруг тропинки высветляем травку. Полностью желтым цветом выделяем дальний лужок. Зеленым цветом на границе двух полей ставим кусты. Темно-зеленым затемняем низ и фиолетовым цветом добавляем тени в кусты. Все хорошенько растушевываем. С правой стороны я решила тоже добавить кусты, сделать линию непрерывной. Темно-зеленым затемняем низ и фиолетовым добавляем тень. Все хорошенько растушевываем. Верхушку правого куста я высветляю желтым мелком. Все хорошенько растушевываем. Желтым мелком продолжаю высветлять поляну. Беру яркий зеленый мелок и добавляю его в кусты. Все хорошенько растушевываем. Берем красный мелок и добавляем пятнами вдали цветы на поляне.
аккуратненько растушевываем. И зеленым цветом добавляем пятна на лужок. Именно ярко-зеленым цветом. Все хорошенечко растушевываем. Еще немного добавляем цветов. С левой стороны темно-зеленым мелком добавляем иллюзию травы. И уже более точно, точечно добавляем цветочки. Теперь работаем с правым углом. Сначала берем темно-зеленый и добавляем высокую траву. Затем фиолетовым цветом добавляем травинки. Светло-зеленым. Просто зеленым мелком добавляем траву. И красным мелком прорисовываем более четкие маки. Сначала ставим пятно, делаем у него неровную форму. Снизу пятна ставим ножку. Розовым мелком добавляем светлые участки в лепестки. И белым мелком добавляем блики. Добавляем следующий цветок. Точно так же ставим пятно. Добавляем ему неровную форму. В центр пятна ставим зеленый мазок, вокруг него темно-серым расставляем точки. Розовым цветом добавляем светлые участки в лепестки, темно-зеленым добавляем ножку, белым цветом проставляем блики. Добавляем еще один цветок, здесь еще бутончик. На него проставим блики. И осталось местами не полностью вошедшие добавить цветы. Только часть лепестков, которые виднеются, на них проставляем блики белым цветом. Еще немножко бликов можно добавить в траву белым мелком. Немножко зелени еще добавляю в дальнюю поляну. Темно-коричневым еще затемняю низ кустиков, чтобы они были темнее. И темно-коричневым цветом добавляю местами виднеющиеся ветки. Также темным коричневым добавляю немножко травы на первый план. В дальние кусты вниз добавляю немножко фиолетового, чтобы они были более холодные. Зеленым цветом выравниваю форму. Еще немножко фиолетового в дальние кустики. У домика с темной охрой добавляю цвет в полянку. И работа готова. Большое спасибо за внимание. С вами была Дерри Арт. Помните, рисовать может каждый. Пока-пока!